Ой. Итак, я снимаю видео про, ну просто, как я буду играть в Майнкрафт. Сегодня рабочий день, поэтому хотя еще пока рано идти на эту станцию. О, у нас поменялся график. Нет, нет, ничего не поменялось. так. Пока можно погулять. Так, так, так. Можно на вышку пока залисты. На, на этот. На самую высокую башню. В Рисман Сити 3. Ох, надеюсь, сегодня ничего не будет дуже э, страшного. Ну, пока я это казал я сильно ошибался. Так, ну... Э... <гум> Значит, що, буду листы? Опять же кажу, я очень сильно ошибався поэтому Дивиться ролик до конца. Вы точно не пожалієте Господи, да ж так долго, Дуже долго листы. Правда, что высоко? Так что я еще даже до хмар, по-моему, поднялся, да? Че? Чи... А, не. Хмара я уже поднялся. Так, получается шума. Все, я залез. Ух, тут -то так ощущается, как шатая на высоте, так трошечки. Блин, сегодня туманчик на вылочке, поэтому не видно. Ладно, слазу, то так. Хорошо, хоть пока ты злазишь, можно просто посадить, понаблюдать, не надо управлять. То палец не имея, пока кнопку прыжка жмешь, а это просто спокойно себе спускаешься, не надо ничего не на... ну, и, нажимать. Ну, давай уже быстрее ты злазь, ё-моё. так быстрее ты, кляче! И еще ж упасть нельзя, бо тут там один блок, Капец. И сейчас стекло поставил в прошлый раз, когда я этот поднимался сюда, я хоть мог выпрыгнуть и на элитрах спуститься, а так стекло поставили, я же не буду его быть, правильно. Так, ну все. Фух Капец, там даже не хватает прорисовки, чтобы до конца. Что-то Чуть... Хмар вообще сегодня не Это капец. Ладно, погуляю. Может пока с мэром пообщаться? Хотя его ж, по-моему, дома не было сегодня. Ладно. Мэр? Не, мэра сегодня дома не мает. вечно хату не закрываю. Ладно. Подыхаю пока воздухом. Да. Подыхом называется воздухом, капец. Пипец, пипец. Пипец, пипец. Дождь, дождь, дождь. Быстрее одеваемся. Жители, что вы метаетесь от бешеней, от голомешени? Я могу уже дождаться в хате просто. Но уже скоро и ты. В принципе, так, наверное, приготовлю пока себе вечерю. Сегодня чисто здоровое питание, яблочко. Так, пам-пам, все. Пока наверное оденусь в рабочую форму. Папа, па па капец! Да что там происходит? Так, ну что. Сейчас кушаю яблочко. Хотя я пока не хочу. Ой, поставлю на тарелку. Ладно. Пожую трошечка. Так. Тара-тан-та-тан-та-тан-тан-та. А шо? Ём! А шо у меня Вот з... эта бина. А что у меня с этим случилось? С, Так, ладно, воин. Блин, не наелся. Ну, нехай, потом вернулся с атомки. Уже и темно. Так, беру с собой часы. Так, ну все, починають, наверное, вже буду видвигатися потягненко. Так. Хмари красні. Й-майо, -майо, -ма опять би цього не случилося. Йолипали, липали! Йоли а, забув сказати, у сьогоднішньому ролике, який я знімаю, буде одне зашифроване слово, яке ви повинні почути. Так что вслухайтесь, возможно оно уже было, можете перемотать назад и еще раз передивитися. Так, ну все, здрасьте, все, так, вот моя смена, так, добавляем мощность, накручиваем мощность, так. Нужно включить автоматический режим. Ух ты! Работа! Реактора! Ух ты! Не тут... Надо понаблюдать трошечкой за насосом. Сегодня работник, который наблюдал за насосом, и прибыли Насосы вроде в норме. Рекуператор насосит тоже. Так. Что у нас тут? Реактор? Ой, над реактором. Господи, я уже думаю, что реактор взрывается, это а гроза. Так, а, а, главный инженер стан, не, главный инженер станции, видимо, в туалет иди а шел пока. Ладно. Тик. Все. Включаю ручный режим, работы. этот управление этот реактором. Так. та -тан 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 -прам -прам -прам. да до щакалье, конечно. Це ж мені почти до утра, тут тепер надо. Я ж кажу, у нас графік трохи помінявся. І тепер это, почти до утра, мойо. -мо тепер по часах, коли дойде луна, коли сонце почне на часах виглядувати, три часа ночи заканчивается смена у нас. Так. Капец. А, кстати, надо же жителя это поспрашивать, что делать. Житель, э, а чем мне пока позаниматься? Алло, житель. Все легко. Ё-моё, я же не включил этот. Моды. Капец. Ладно, сейчас включу. Так, да, ну тут у нас налаштувание. Налаштувание, налаштувание. Хотя, ладно, сам разберусь, Потом я буду затомкой уходить, а то я отвлекаюсь еще. уволять меня потом. Все сделаю. Так. Так. Так, я, значит, эту. Я, получается, ой, житель... Да ё, житель из блин! Да ё, мои дела, житель! Что по пульту? Что хрень? А! Я нажал! Капец! Я, кто-то нажал на Z5, ладно. Так, так, так. Так, турбина в норме. Э, капец. Так, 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 так. Так, так, тик, тик. Так, а что у меня завысло все? Так, не понял, не понял. Э, алло, алло. А чё? А что ш... а шо случилось вообще? Я, я не по... А что шо... а случилось? О, господи. О, что вообще только что случилось? Так, а что тут, кстати... А... Так, уже скоро рабочий день не закончится. Нужно уже потихоньку с -э закругляться. Так, вот уже дневная смена начала проходить. Так, так ну все, Наверное, уже почти рабочий день кончился. Выключаешь этот, вернее включаю той самый мод на разговорчивость с жителей. Так, и все, я включил твой самый мод. Житель, привет. Привет. Ага, все, пока. Хорошего дня! Стоп, а что за... Ладно, ладно, ладно. Так. Удираем, удираем, удираем. Удираем. папа па парам -па пара па -пам. А, еще мне казалось, что нужно зайти на подстанцию и включить там турборежим, потому что на нашу деревню уже не электроэнергии. Так. так, все, включил я турборежим, все, я думаю, что можно пока... И что часы остановились, кстати? Я не поняла, а что часы остановились? Ну, странно. Вот что они опять уже натворили? Света нема. Ладно, ладно, Стоп. Так якщо немає світу, немає газу, компресор же не робить. А сьогодні на, на компресорний вихідний. Получається нікому завести там електростанцію. Даже якщо ми тут заведемо, все одно газ з труби йде весь. І все. Капіт. Ой, пульсации какие-то ладно, не буду, а то сейчас спалю что-нибудь. Так, ладно, возьму смолоскип. Ох, тут уже холодно, как иначе, начать... э, давным-давно тут еще света нема. Ладно, сейчас, ой, поедем. Так. Так. Еще кладу себе хлебу. Так. Кушаем. Все. А что сейчас остановился? Капец. Гроза шандараха. Ну, а ну еще раз. Не, без такого лена. А что с а сейчас самое? Да. Отвлекла понимаешь. Так, ладно. Я этот. Все, получаю. А, а что же я не породился, да ничего. Ё-моё. Так, ну все, наверное. Что? Я не помню, что ночные проходы. Я не помню, что ночные. Текст, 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 текст. Раскни почувствуй удачи на взыс. Все так казалось этот Д той злый дуб из трех из трех Так все, оденусь в куртку, шапку. Э, значит, ну все. А кому понравился ролик, ставьте лайк нажимайте на колокольчик, подписывайтесь. А, я ж хотів найти, э, короче, найти причины, по каких появился этот самый дом. И вы ж зрители начали мне писать в комментариях, чтобы я все-таки начал открыть, ну открыть это. а это что такое? Так. Вот это уже что-то интересно. Там блок другого цвета. Вы видите? Я не замечаю лично ни разу. Так, значит, мы сейчас все проверим. Возьмем трошечки факел. Не, не тут. Возьму там, в шахте. Сейчас возьму тут, в сарай в себе пару ведер воды. Наверное. И все, наверное, хватит. Все. А, еще кирку. Кирку надо дома взять, точно. Так, все, кирку дома надо еще взять. Так кирку, на всякий случай меч возьму, мало ли что там. Я трошечки воды сюда возьму, мало ли я там надолго задержусь. Так, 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 ну все. Начну сейчас это расследование. Так, фух, все. Пораборю свои страхи, я сюда вечно боялся заходить. Капец. Стремно-то как? Так, Жесть! Ты что? Так. Вот это да! А что тут творилось? Ох, ё! Нужно текать отсюда. Зря я сюда полез. Це, сюда не нужно было листы. Я все опять спортил, капец, капец, фу, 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 опять канализация что-то, воздух тут весь спортил и, ё-моё, так, сейчас поправлю, ё-моё, капец, блин, да ё-моё, фу, фу, что за фигня? Чего часы найдут? Рыблени Так. Тик тик тик. Э -э о, привет, житель рыба. Э -э значит, рыбак. А хотя не, наверное, будем уже прощаться. Пока, пока. Ты. Значит, а, нет, не буду ни фига прощаться. Хай часа. Не, потом же долго загружаться. Все, пока-пока. Пока-пока. Так, все, снял. Можно выходить. Что ты там кричишь? Что? Йо, я запись не выключил, подожди.